Действительно, наконец-то мы уже четко и ясно воплотили в жизнь ту программу по борьбе с проблемой мусора, которая есть в нашем городе. Мы ее начали реально воплощать в жизнь. То есть у нас в последнее время активно идет закупка всевозможного оборудования для того, чтобы эту проблему решать. Вот в частности. Мы приобрели буквально на днях современную машину по вывозу мусора, которая Э, на базе нашей отечественной практически машины МАЗ э, изготовлена Вот эту же программу и для чего эта машина взята она способна работать с так называемым евроконтейнером вот. и э, именно евроконтейнеры нужны для того чтобы вывозить мусор от пятиэтажных домов и кстати помимо вот этой машины красавицы э, уже закуплены они уже есть вот сейчас мы подойдем на площадке посмотрим 25% новеньких красивых евроконтейнеров, которые буквально на днях станут возле пятиэтажных домов.